Ну, якщо не хочеш провести своє літо, сидячи на лавочці, тикаючи в дябжа. Або сидіти на зоні, Для Лейдально літа не потрібні машини, гроші, яхти. накачаний загоріли. Кот! Кому я, браті? Коротше, відео для тебе. Ай, я сюда такая боротаю тварь. Якщо в тебе це всього немає, ну не треба пітає. Бо в нашій студії спеціально для тебе два експерти. Вони кажуть, як потрібно провести правильне піальне літо. Ніхто краще знає про літо, аніж цих два алташа. Веселая карандашница готова Хахахахаха Может вы замокнете уже 12 и мы примем эфир Пока часы 12 бьют Так все хватит, ведите себя нормально как обычные люди Вы все таки в моем видео и меня смотрят культурные люди Бля хахахахахахаха Бля Ксюша у нас же видео идет Какие же идиоты. Короче, мы начинаем. Не уверен, а в нас немало выбор. Представьтесь. Коля. Николай. А вы? Я это... Как там? Серп и рабочий Так, так, все, хватит. Зайдите в нормально. Скажите, что с розумно, нас люди дивляться. Я могу кому-нибудь отсосать. Вы можете пригласить с собой, я уже хоть на 10 минут. Встань, прими позу, блядь. Ребята, это очень серьезное шоу. мы не распознаем людям, как правильно провести литру. Вы готовы? Сука. Так, все, хватит, заберите. А с ним ничего не стало, да? У меня больше нет лучшей подруги. Я скоро знаю. Так, все. Лил, как я знаю. Я вообще хз. Я грубит свою элиту? литр Для начала ты должна выглядеть сверхсексуально и офигенно, но не слишком. Так, далее. Будь обаятельный, смейся почаще, только не улыбайся во все рыло. Мне вообще, я бедва, что ты уже с и не пей много алкоголя. А я кушу то есть после То убегать скорее, блядь. А может начать работать что экстремальное? Нет, не надо такого. Так ладно, что пол в ней, девушки Я покажу тебе страсть. Покажу тебе страсть. страсть. У тебя У такой нет. этот курятник на башке. <реш> вы вы только что были в порядке, что с вами сталося? Я ублюдский друг, <реш> Ну я охренительный курятник. Ребята! Ты курятник, а я это твоя штука. Что? Представьте, Ксюша, он же где же скажет? Помогите Ксюше найти, блядь, здравый смысл. Ксюша, ты что, ты на сказал, ты что, ты разумный? Я в такое говно, что я еле говорю, ты уверен, что я должна это сделать? Я не уверен. А что делать, если у меня ничего не осталось? ты Що ваша проблема? Чому ви завжди на бухі? ніхто не хоче. <реш> <реш> Дивіюсь в догадках, як так може бути? <реш> <реш> я дуже вибачаю за наших експертів, але вони були просто сьогодні під шафером. <реш> І будете знати, якщо ви підписалися, то я завжди на вас.